дуже тяжкий час, коли ЗМІ ну, просто переповнені такими агресивними новинами, постійна пропаганда негативу. Так? Деякі люди стають просто як зомбі. Постійний негатив. Що робити як реагувати? Люди, от, ніж розмовляти і дзвонити комусь, щось переубіждати, повинні задатися одним питанням. що я хочу отримати завтра, які я хочу отримати відносини? Вот если я хочу, чтобы эти отношения были мирными, да, я хочу достичь результата, то, безусловно, я не должен ни в коем случае вдаваться и опускаться на уровень той критики, которая происходит со стороны, допустим, ну, наших родственников, там, и близких, и друзей в России, да, которые, например, обвиняют, говорят, вы там как зомби, вы посмотрите другие каналы. Так а что же ответить? Ну вот подзвонили, говорят, боже, едем тебя рятовать, ты там... Все, ты бы там в может, вот ему в Чеш. Ну что. Сначала пригласить в гости сказать: давайте приедем. Если, если вы хотите меня спасти, пожалуйста, приезжайте, помогите с вещами. Будем вместе вывозить, понимаете? Потому что люди должны вместе убедиться в этом. С агрессией ни в коем случае нельзя отвечать на агрессию. Это все равно, что вот дома представьте себе: пришел выпивший муж, и жена что начинает с порога? Она начинает его вычитывать. В психологической войне нагнетение агрессии приводит, что два народа, которые связаны с достаточно тесными узами, как муж и жена, будем так говорить, да, это в прямом и переносном смысле, они начинают на друг друга э, э, агрессивно реагировать, злиться, и такое уже ощущение, что дальше должна быть только драка. Понимаете, как будто другого исхода нет. А ведь если взять ту же ситуацию на семейной кухне, да, как мы говорим, муж и жена поссорились, они дуются, не разговаривают день, второй, третий. В одной ситуации это сковородка по голове и уголовное дело убийства при самообороне, да? А в другой ситуации он приносит огромный букет белых роз. говорит, милая, но ну я все равно тебя люблю. Такая, какая ты есть.